соотечественников, братья и сестры, Совет Атаманов и Казачьих Сил Украины за зарубежья обращается в этот переломный момент нашей истории к народу Украины, ко всем людям добрым. Казачество Украины верно духовным традициям и вековым традициям нашего Отечества. Тому судьбоносному историческому выбору, который был сделан запорожскими казаками под руководством нашего великого атамана великого гетьмана Богдана Хмельницкого более трех веков назад. И сегодня готов твердо стоять на страже подлинных интересов народа Украины и созданного им государства. В сложившейся ситуации, когда определенные политические силы, находящие поддержку на Западе в своей борьбе за власть, делали ставку на полное беззаконие, неограниченное насилие и ведут дело к государственному первороту и установлению в стране террористической диктатуры. Мы заявляем о своей неукоснительной приверженности закону, конституционному порядку и мирному пути урегулирования наших общественно-политических проблем. При этом убеждены, что только народ Украины исключительно в рамках существующего правового поля праве решать вопросы, касающиеся судеб нашего государства. Считаем, что так называемые международные посредники, которых усиленно вязывает нам Запад и чьи односторонние предпочтения нам хорошо известны, не могут играть конструктивной роли при решении наших сугубо внутренних вопросов. Главная цель такого псевдоподсредничества придать видимость законности явно противозаконным действиям оппозиции и принудить власти Украины к признанию легитимности преступных захватов административных зданий, нападений на сотрудников правоохранительных органов и создаваемых в ряде регионов неконституционных органов власти и вооруженных формирований. Так называемое миротворческое посредничество Запада полностью дискредитировало себя в других государствах мира. Его результатом всегда, всегда становилась прямая поддержка антиправительственных мятежников, с гражданской войны, с последующим полным разрушением гражданской инфраструктуры и огромными человеческими потерями. Залитые кровью сотен тысяч невинных жертв, развалины Ирака, Афганистана, Ливии и Сирии, на наш взгляд, полностью исключают какой либо участие Запада и его представителей в решении текущих украинских проблем. Только воля народа нашей страны и созданного им государства в лице его законных представителей – Может быть основой для конструктивных переговоров и поиска выхода из кризисной ситуации. Сегодня каждый должен осознать себя прежде всего ответственным гражданином, от разумности и взвешенности действий, которого во многом зависит и судьба страны, и будущее каждого из нас. И до да убежет нас Господь Бог от опрометчивых и необдуманных действий, которые могут привести к непредсказуемым последствиям. Опыт истории учит. Любую войну очень легко начать, но очень трудно закончить. А войну гражданскую, братоубийство, невозможно закончить никогда. Никакие даже самые благие и прогрессивные задачи и цели невозможно реализовать в условиях тотального хаоса и перманентной конфронтации. А те, кто толкает нас на такой путь, сознательно лгут народу Украины, маскируя свои истинные неблаговидные цели. Правительство Украины, получившее мощную финансово-экономическую поддержку со стороны братской России, уже сегодня должно приступить к реализации программы стабилизации и постепенно улучшения социально-экономической обстановки в стране. Но для этого государству, всем нам, необходимо общественное спокойствие и прекращение политической смуты. Именно поэтому насаждение хаоса из и беспорядков является главной целью политики, проводимой в отношении Украины со стороны Запада, который не может просить нашему государству отказ от еврокапитуляции перед ним и поворот в сторону России. Именно поэтому мы должны сделать все от нас зависящее, чтобы не допустить реализации этих губительных для нас планов, целью которых является уничтожение страны. В этот решающий час, когда все маски сброшены, и уже всем стало ясно, кто и что из себя представляет, мы должны вновь стать единым народом и защитить свое священное право жить и трудиться на этой земле. Во имя наших детей и внуков, во имя прошлого, настоящего и будущего. Да поможет нам в этом Господь Бог.